Всем привет! Собрался я тут прогуляться. Надел вот такие резиновые, утепленные. Но в снегу проваливаюсь, наверное, где-то по колено. Поэтому решил сделать что-то вроде снегоступов. Вот. Из USB-шки, стальной ленты саморезов. Сейчас попробую сделать крепление для этих спагов. Ну и попробовать по снегу поэтому пройти. Посмотрим, получится или нет. Ну вот такие снегоступы получились. Вот такие крепления. Сейчас попробуем, насколько это удобно. Ё-моё, слетает. Надо еще какое-то крепление с пяток сделать. Сейчас будем крепление пяток делать. Крепление пяточек сделал. Сейчас попробую еще раз забраться. Так. Опа. Ну, более-менее можно ходить. Хотя из-за того, что я тут не по центру их сделал, приходится все равно проваливаться. О, все равно сложно, короче. Они все равно проваливаются. Я прошел всего лишь, ну, тут метров 100, наверное, от силы. Вот такими квадратными следами. Хочется вот куда-то туда в лесок сходить. В лесу вообще должно быть поменьше снега. И, может быть, там будет попроще. Но хватит ли сил, не уверен. Кстати, по полю идти гораздо проще. Снег, видимо, тут подмерз. Более такой укатанный стал. А вот тут, кстати, есть какая-то дорожка, что ли. Кто-то, наверное, проезжал по ней. По вот этому полю. Ну да. Гораздо проще получается идти. Так что почти дошли до леска. Ребята, вот эта тренировка для ног. Вообще устали просто. Сижу, отдыхаю. Но зато дошел до леска. Ну, здесь снега тоже, короче, полно. Интересно, такая вот сосенка вот растет. И почему-то у нее кончики как будто обломаны. Или, может быть, съедены. Если кто знает, кто вообще может питаться веточками сосен. Я вот, если честно, вообще не знаю. Зайцы-то обычно все-таки какие-то едят. Там, яблони, там, не знаю, ну такие вот плодоносные, кору плодоносных кустарников, деревьев. А вот кто кушает такие вот веточки, жалко, такая хорошая сосенка растет. Вот когда-то вот эти сосенки были точно такими же маленькими. Ну, жалко, телефон так не передает эту красоту. Здесь такая интересная тишина. Каждый шорох слышно. Вот наш домик. А вон там вдали деревня. Ну, тяжеловато все равно идти по этим, с этими снегоступами. Видимо, надо что-то... Лыжи. Нужны лыжи. Широкие, длинные лыжи. Чтобы так прогуливаться. Пошел я обратно домой. Сейчас бы снял бы эти фанерки, эти USB-шки, и пошел бы просто в этих резиновых сапогах. Ноги очень устают из-за того, что, ну, не по центру они установлены.
хотелось как-то более-менее удобно сделать, чтобы друг на друга их не наступать на эти USB-шки. Но я не взял с собой ничего, никакую отвертку. В случае бега мне грозит неудача. Придется снимать сапоги и бежать босиком. Иду по тем же следам. Обратно уже гораздо проще. Я пришел с прогулки, хотел разложить штаны на пол, чтобы они немножко посушились. У нас теплый пол, на полу хорошо сушится. Но тут почему-то засел рыжий. Рыжий, ты почему сидишь в моих штанах? Год назад, помимо того, что у нас смеситель испортился, еще у нас полопались трубы отопления. И когда мы приехали домой, у нас на полу были лужи. Покрытие у нас линолеум, и все равно влага проникла туда под покрытие и, скорее всего, намочила USB-шку, доски, и пол стал скрипеть. Сейчас хочу посмотреть, насколько там все плачевно и почему он скрипит. Возможно, придется там где-то какие-то дополнительные саморезы закрутить. Может быть, вообще что-то придется там менять. Надо смотреть. Сейчас мы будем с Серегой это дело. Серега, ты поел, погулял, поел. Давай поднимать линолеум. Пошли. Вот здесь, смотри, Серега. Давай. Открываем. О, помощник. Так. Не так все сложно. Наверное, не сложно. Так. Ну вот тут у нас что-то скрипит. USB-шку я, к сожалению, не откручу, потому что частично она придавлена перегородкой. Так, в коридоре у меня там особо посмотреть ничего не получилось, потому что USB-шка заходит на перегородку, точнее перегородка стоит на USB-шке. А вот в комнате можно листочек открутить один большой и посмотреть, что там у нас под полом. Потому что вот в этом месте, вот в местах соединения идет скрип. Вот, сейчас я это разберу, этот листок сниму и посмотрю, что там происходит. Я думаю, скорее всего, там есть зазор между двумя досками, которые наложены друг на друга. Они высохли и висят на саморезах, поэтому идет этот скрип. Так, самое сложное было найти все эти саморезы, чтобы все это открутить. В общем, снимаем. Так. Наверное, потом будет сложно все это обратно надеть. Снимаем лист. Убираем в сторону. Так. Что? Вот такой у нас теплый пол, такая конструкция. Но очень странно. Доски, кстати, не скрипят.
скрипит как раз USB. То есть не хватает саморезов, нужно больше саморезов. Больше саморезов перекручивать в USB. Вот. Так, оп, елки-палки. Серег, давай оценим, что нам нужно сделать. Что где закрутить. Ага. Доски играют. Ну, я сейчас тут попробую дополнительно саморезики еще прикрутить. А вот как с USB быть, я пока не знаю, потому что здесь надо либо разметку делать так, чтобы мне в эти трубы не попасть. Надо отмерить, нарисовать карту с размерами и уже четко попадать вот в эти доски, чтобы не продырявить трубы. Сейчас мы еще посмотрим, что у нас под утеплителем. Ну, тут, в принципе, сухо, все норм. Да, вот есть зазоры. И вот торчат саморезы. Сейчас мы их будем утапливать. Все подкрутим. Но это у меня получается только что я смогу сделать. Я смогу сделать только какой-то участок. А вот там, где кухня, это проблема. Здесь нужно разбирать кухню, все это снимать. Куда-то ее временно переносить. Так что вот так, ребята, может быть, здесь придется все полы перебирать заново. Из-за вот этой оказии, которая у нас тут случилась с потопом. Берем пачку самореза, начинаем крутить. Я еще раз прошелся саморезами по этим доскам, по реечкам. Но еще выяснил одну штуку, что это дело не только в досках. Это трутся трубы. Трубы, вот эти трубки теплого пола. Они трутся о досочки. Ну, где-то я тут подложил, конечно, вот, в местах наиболее больших скрипов. Но это, конечно, общую проблему не решит. И нам придется весной или летом вот этот пол разобрать, кухню разобрать, всю мебель вытащить, линолеум снять. И все заново, вот эти вот места, где трубки соприкасаются с досками, нужно будет проложить какие-то, ну, либо вот такой же утеплитель. Тогда скрип создаваться не будет. Все, я закрываю USB-шкой покрытие, укладываю обратно линолеум. Ну и на сегодня все. Если кому было интересно, если у кого-то есть какие-то советы, то, пожалуйста, буду рад всем вашим комментариям. А также подписывайтесь, ставьте лайки, колокольчики.